2. 5-литровый бензиновый двигатель Jaguar AJ25 производился концерном с 2001 по 2009 год. Агрегат довольно надежный, но отличается множеством редких и дорогих запчастей. Основные проблемы связаны с подсосами воздуха из-за рассыхающихся прокладок. Также во впуске часто отказывает система изменения геометрии с электроприводом. Клапан ВКГ тут требует регулярной чистки, либо смазку будет давить со всех щелей. На большом пробеге встречается расход масла по вине залегших поршневых колец.